Итак, всем привет, дорогие друзья, с вами Веном, и мы начинаем проходить игру, не проходить, а летсплей, потому что я ни разу в нее не играл, игру. Немного сделаем потише. Нет, не из-за того, что я боюсь, хоть я и боюсь, это из-за того, чтобы меня было хоть немного слышно. Ну, немного, а хорошо слышно. Вот. Так вот. Ни разу не проходил. Вот. Как видите, новая игра. Вообще даже не включал. И не знаю, криков, наверное, будет дофига. И давайте начнем. Стивен Кинг once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the logic. Кому интересно. На улице темно, свет весь выключил. Хоть и не ночь, но атмосфера сохраняется. I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to... У меня аж мурашки по коже идут, ребят. Это уже мне не нравится. I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there. Сбил какого-то парня. I'd seen the hitchhiker too late. Автостопщик. He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again. Ту твою мать. Че ищешь, что ли? Да, страшный сон, страшный сон. Кошмар. Suddenly his body was gone. Эпизод первый, кошмар. I was in shock. Так, ага, вот начинается игра. Так. Угу. Быстрая контрольная точка. Так, ну ладно, давайте играть. Атмосфера, честно говоря, страх. Так, ладно. Маяк какой-то. I knew there was something important waiting for me there. Тик, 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 тик. Что это у нас? Какой-то термос. Так, что-то не смешно, не очень, сейчас, секунду. Так, ну вот, я немного изменил, вроде бы. Ладно. Нам, видимо, сюда, да? Так, что тут у нас? Ничего. Твою мать, он встал. Боже мой, этот день. Ой, ё-моё! Recognize me, do you, Ryder? You think you're God? You think you could just make up stuff? Play with people's lives and kill them when you think it adds to the drama? You're in this story. Бежим, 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 бежим. Так, спец для прыжка. Почему фонарь выключился, сломался? Ой-ой-ой-ой-ой. А чё? Чё тебе нужно от меня? Ой! Чувак, чувак. Чувак, отстань от меня. Всё, встал. I realized that the hitchhiker was a character from the story I've been working on. Ага. Так, ребят, это становится жутко, если он сейчас выключится. Отстань от меня!
Ёшкин кот. Бежим, бежим, бежим. Майя он устал. Иди. Давай. Давай. Давай, ты можешь, давай. Давай, Алан. Там кто стоит. Давай, Алан, Алан. Быстрее. Беги, что есть мочи. Мост, не падай. Я тороплюсь, он у меня не бежит, видишь? Все. Так. Че? Отстань от меня. Дальше. Эй, а он? Чего он дверь захлопнул? Ой, хана, чувачку. О, господи, боже мой. Какой-то злой у тебя автостопчик, Алан, мне кажется. Так. Телевизор включился. С глазом. Спасибо большое. Так. Глаз что-то вертится. Что-то качается. Кто-то ржет. Алан орёт, черт. Что происходит? Ух ты, ё-моё. Так выбирайся уже. Твою мать. Вот это вообще отлично, да, просрал. Ой, спасибо большое. Только жизни, ребят, у меня немного. Свет. Ой, так он восстанавливает здоровье под фонарями. Прекрасно. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. Do you understand? No. Follow my light. Иди на мой свет, да иду. Ой, спасибо большое, чувак, ты так заботлив вообще. To teach you, the darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing. Что-то дебред несешь. Taken over by the dark presence. You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light. Спасибо большое. Turn your flashlight toward him and burn the darkness away. You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun. Спасибо. Опа. Отлично. Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all. Я так понял, туториал такой маленький. Не надо меня защищать, я хочу нормальную жизнь, чувак. Terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth. Чувак. Ага, понятно. You made me this way, and now I'm gonna kill you. Мимо.
Так, батарейки, все, я просрал. Отлично. Уйдите от меня. Ах ты, тварина. Получи. И ты тоже получишь. Ай, кончился фонарь. Кончился, ребят. Да я уклонялся. Отстань от меня. Отлично. Вот так. Так, мне нужно где-то найти батарейки. Батареек нет, да? Спасибо большое. Понятно. Так. Мне нужны батарейки, ребят. Я хочу батареечки. Ребят, смотрите на меня, мне нужны батарейки, вы понимаете? Вы это можете понять? Выжгу пока из них тьму. Так. Ты отстань от меня. Да отвали от меня, гляну, это говно. Да я убегал. Ну да, убейте меня еще, давайте. Для полного счастья. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вот так. Все. Так. Я туда все еще могу сходить, чтобы восстановить запас сил. Не могу. Ну что ж, ладно, давайте продвигаться дальше так. Так, что у нас здесь? Ничего. Отвали от меня! Пошел отсюда. Чмырь. Так. Контрольная точечка. Твою мать, беги, Алан. Алан, беги, не останавливайся. Ой-ой-ой-ки. Ускоряйся, ускоряйся, Алан. Что ж ты такой дохляк, а? Давай. Давай, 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 ты можешь. Ты можешь. Алан, мне не нравятся эти тени палок. Беги. Беги быстрее. Молодец, Алан. Ужас. Это мне немного напомнило фильм Spider-Man 3, когда симбионт падал. Все, он нормально. Все. Господи. О, господи. Пройдем, все пройдем. Ой, меня холод покрыл немного от этой атмосферы, конечно, но я хочу пройти эту игру. Так, куда-то тащит на барже или что это, машины. Welcome to Bright Falls. Falls. Какой-то маленький городишко.
Ну все, дорогие друзья, на этом закончим первую часть. Всем спасибо за просмотр. Вторая часть будет скоро. Очень скоро, потому что эту игру я забрасывать не буду. Да и те остальные игры забрасывать не буду, как видите, Бэтмена выложил. Все. Всем спасибо, всем пока.